когда трагический актер, увлекшись гением поэта, выходит дерзко на позор в мишурной мантии Гамлета. Толпа, любя обман пустой, гордясь мнимым состраданием, готова ложь почтить слезой и даровым рукоплесканием. Но если, выйдя за порог, нас со слезами встретит нищий, и прах, целуя наших ног, попросит крова или пищи. Глухие к бедствиям чужим, чужой нужды не понимая, мы на несчастного глядим, как на лжеца и негодяя. И речь правдивая его, неподслащенное искусство, не вырвет слез ни у кого и не взволнует сердце чувства. О, род людской, как жалок ты, печась своим поддельным жаром, ты глух на голос нищеты и слезы льешь перед фигляром.